Самуил Аршак. Сказка об умном мышонке. Унесла мышонка кошка и поет: «Не бойся, крошка, поиграем час-другой в кошки-мышки, дорогой». Перепуганный спросонок отвечает ей мышонок: «В кошки-мышки наша мать не велела нам играть». «Мур-мур-мур», мурлычет кошка, «поиграй, дружок, немножко». А мышонок ей в ответ: «У меня охоты нет. Поиграл бы я немножко, только пусть и я буду кошкой. Ты же, кошка, хоть на час мышкой будь на этот раз». Засмеялась кошка-мурка: «Ах ты, дымчатая шкурка, как тебя не называть? Мышке кошкой не бывать!» Говорит мышонок Мурке: «Но тогда сыграем в жмурки. Завяжи глаза платком и лови меня потом». Завязала кошка глазки, но глядит из-под повязки. Даст мышонку убежать, и опять бедняжку хватит. Говорит он хитрой кошке: «У меня устали ножки, дай, пожалуйста, чуть-чуть мне прилечь и отдохнуть». «Хорошо», — сказала кошка, — «отдохни, кратконожка. Поиграем, а затем я тебя, голубчик, съем». Кошке смех, мышонку горе, но нашел он щель в заборе, сам не знает, как пролез. Был мышонок, да исчез. Вправо, влево смотрит кошка: «Мяу, мяу, где ты, крошка?» А мышонок ей в ответ: «Там, где был, меня уж нет». Покатился он с пригорка, видит маленькая норка. В этой норке жил зверек, длинный узенький хорек. Острозубый, остроглазый, был он вором и пролазый. И бывало каждый день крал цыплят из деревень. Вот пришел хорек с охоты, гости спрашивают: «Кто ты? Коль попал в мою нору, поиграй в мою игру». «В кошки-мышки или в жмурки?» — говорит мышонок Юрки. «Нет. Не в жмурки, мы, хорьки, больше любим уголки». «Что ж, сыграем, но сначала посчитаемся, пожалуй. Я зверек, и ты зверек. Я мышонок, ты хорек. Ты хитер, а я умен. Кто умен, тот вышел вон». «Стой!» — кричит хорек мышонку и бежит за ним вдогонку, а мышонок прямо в лес и под старый пень залез. Стали звать мышонка белки: «Выходи играть в горелки». «У меня, — он говорит, — без игры спина болит». В это время по дорожке шел зверек страшнее кошки. Был на щетку он похож. Это был, конечно, ёж. А навстречу шла ежиха, вся в иголках, как портниха. Закричал мышонку ёж: «От ежей ты не уйдёшь! Вот идёт моя хозяйка, с ней в пятнашки поиграй-ка, а со мною в чехарду выходи скорей, я жду». А мышонок это слышал, да подумал и не вышел. «Не хочу я в чехарду, на иголки попаду». Долго ждали еж с ежихой, а мышонок тихо-тихо по тропинке меж кустов прошмыгнул и был таков. Добежал он до опушки, слышит, квакают лягушки. «Караул, беда, ква, ква, к нам сюда летит сова». Поглядел мышонок, мчится, то ли кошка, то ли птица, вся рябая, клюв крючком, перья пестрые торчком.
А глаза горят, как плошки, вдвое больше, чем у кошки. У мышонка замер дух, он забился под лопух. А сова все ближе, ближе, а сова все ниже, ниже. И кричит в тиши ночной: «Поиграй, дружок, со мной!» Пропищал мышонок: «В прятки!» И пустился без оглядки. Скрылся в скошенной траве, не найти его сове. До утра сова искала, утром видеть перестала. Села старая на дуб и глазами луп, луп. А мышонок вымыл рыльце без водицы и без мыльца и пошел искать свой дом, где остались мать с отцом. Шел он, шел, зашел на горку и внизу увидел норку. То-то рада мышка-мать, ну, мышонка обнимать. А сестренки и братишки с ним играют в мышки-мышки.